Так, ребят, привет! Расскажу сегодня про зарядку, про то, как у меня организовано в паркинге зарядное устройство. Выглядит оно вот так вот. Здесь отдельно 380 штекер, и здесь щиток. Обычный щиток собирается в одной автомат. Счетчик. Это автомат на 380, автомат на 220 и вот розетка 220. Выглядит это все вот так вот. Подключается розеточка, и розеточка 220 включаю, идет зарядка, выдает 3 киловатта. 380 выдает, ну, в теории 11 киловатт, но у меня в комплекте не шло зарядника, поэтому переходника вот здесь вот на этой есть 380 переходник, сюда включается, и зарядка где-то около 11 киловатт. Но у меня и нет, поэтому заряжаюсь.